Всем привет дорогие друзья! Сегодня с вами Кирилл и сегодня мы играем в Fortnite. И это видео по Fortnite на PS4. Итак дорогие друзья, если это пробный выпуск, сразу говорю, пробный выпуск это... Там мы снимаем 15-минутное видео. 15-минутное 15 или чуть больше. Ну, под этим видео должно набраться 10, 5, 5 больше лайков. Ну, а мы начинаем. Играем мы сегодня в Fortnite. Я хотела первое видео записать, но у меня не получилось. Поэтому я записываю второе. Надеюсь, будут красивые моменты. Надеюсь, будем побеждать. Играть мы будем несколько конов. И вначале мы будем спрыгивать в начале, то есть прыгиваем в начале, где больше всего игроков, чтобы там был самый трэш, трэшовый трэш. А потом уже будем спрыгивать чуть подальше, чтобы там уже как-то более брать себе хорошие вещи и там это. Уже побеждать. Ну вот, идет загруз, мне это ранний доступ, я так и не купил все-таки полную версию игры. Мне, скорее всего, друг даст пароль от того, чтобы играть в зомби. Здесь есть королевские битвы и здесь есть зомби сражения. здесь мне друг даст для зомби сражения пароль. Ну, а там мы посмотрим. Я просто планировал чуть-чуть другую, я планировал фифу записать, но некоторые из моих подписчиков любят больше Fortnite, чем фифу. Ну вот. Так, где Вход. Мы входим в игру. Версия 5.21. Fortnite. Ее отменили на PlayStation 4. Ну, то есть на PlayStation Network. То есть ее отменили. А потом снова вернули. Я не понимаю, почему вернули. Потому что игра очень... Скорее всего, фанаты взбунтовались, бунт, и ее вернули на PlayStation 4. мы, наконец-то, будем в нее играть. Итак, вот джойстик, мы готовы. Также говорю, когда будет первый день рождения канала, мы разыграем что-нибудь. Например, разыграем наушники, или что-нибудь еще разыграем. Все что угодно мы разыграем. Вот прям все до единой капли ну что я именно придумал давайте я вернусь когда уже закончится так ребят я вернулся выбираем королевские битвы вот это сражение с боя то есть сражение с зомби королевские битвы погнали загрузка. Окей. Okay. И здесь пока персонажа нельзя выбирать, только если покупать скины. Здесь есть режим один. Сражение парами. Бои отрядами. Есть э, улетный бой. Песочница. И снайпер дуэль. Вот это, вот эта новинка я ее не видел. Вот этого я еще не видел никогда. Давайте попробуем сначала бой одиночно. Погнали. Так, пока загружается, я поставлю на пол. Окей, ребят, я вернулся, игра загрузилась. Вот так она выглядит вначале. Очень офигенная игра. Сейчас у нас загрузится и мы полетим. Вот это очень красиво выглядит, раскаленная купол. И здесь будет зона сужается. Сразу смотрим, как мы будем лететь. Траекторию нашу. Мы спрыгиваем в начале, как мы договорились. Фу -фу. Спокойно дышим. Фу, спрыгиваем. Погнали. Мы спрыгнем вон туда, где розовая сейчас. Там будет самое офигенное. Господи, сюда много игроков идет. О, Господи, о, Господи, о, Господи, помилуй меня, помилуй меня. Быстрей, быстрей, быстрей. Синее оружие. Так, окей, я знаю, это хороший признак. Так, значит, убежали, дальше смотрим, Ой, дробовик синий нормальный. Нифига себе, вот это Фортуна, вы вот это видите? Это легендарное оружие, это вообще пулемет. Ой, все, кто сюда зайдет, тому хана. Так возьмем такой дробовик. вот слив. Кто-то там ходит с нормальным таким оружием. Ладно, побежали, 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 без, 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 без. Вот это у нас миниган. Вы в шоке, это первый раз, когда мне попадается такое офигенное оружие. Окей, бежим, нужно кого-то рикошетить. Вот чуть-чуть хрипит. Так, мне кажется, все уже убежали туда. Погнали, погнали. вот там есть э, обновление и есть новинка я это впервые вижу то есть я никогда не видел э, вот эти вот э, вот это вот снайпер и это улетные бои я вот ни разу никогда не видел это в последних обновлениях добавилось у меня игра сама обновляется вот там есть тележка на ней можно кататься также есть машины на которых можно кататься и здесь что то еще добавил? Ну, в принципе вообще. Ты быстрее стреляй, ну Ёшкин, Кошкин, Бородошкин, ну это и оружие такое все, если честно. Конечно, Миниган офигенно большой, оружие такое все. Ладно, теперь попробуем, давайте улетные бои. Но я ни разу отряды, это отрядами бои, ну не знаю, отрядами уже есть бой, но ну, не знаю, давайте посмотрим. Ни разу не видел, а мне еще интересно снайпер. Начальцы дают снайпер. Бум бум бум, -бум. бои, что же это такое? Сейчас выясним. Панда, пари панда, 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 пари панда, панда, панда. панда. Это бои отрядами, получается, то есть мы сейчас играем вместе. Улетные бои. М -м, смотрите, две линии. То есть соперника линия и наша линия. М -м, как интересно. Так, погнали. То есть уже мы знаем, где мы будем спрыгивать. Погнали. Из моих еще никто не выпал. Ну и мы летим туда, окей, все. Все согласны, и мы летим туда. Летим на фиолетовую точку. Уху, это будет очень весело. 45 на 46. Я не понимаю, что это значит. Окей. А мы с друг другом будем сражаться летит он должен долететь до большого здания. Любого. Там любого. Так, погнали. Снайперка, о, ес, yes. так, нормально. У нас теперь есть снайперка одна. И мы сейчас спускаемся вниз. Здесь сундук, окей. Бегом открываем, открываем, открываем. Да вы чё прикалываетесь? Мне такие крутые оружки выпадают. Я должен всех резать теперь. Так, все, побежали. Так, стоп, стоп, Ай, нас уже. Да нет, братан, ну подлечи меня. Ах, наши тоже нас убивают. И улетный бой мы поняли, что это такое, а правда, не очень. Ладно, мне самое интересное это режим снайпера. Это, наверное, самое интересное сейчас. Режим снайпера, обновление. Посмотрим, что это такое играть. Фух, пацаны, очень нервно. О, Только снайперское оружие без воскрешения стройте с умом. Опять играем отрядами. Господи, играем вдвоем. Ах. Но это лучше, чем отрядами. О, кстати, спасибо за пушки. Спасибо за пушки, пушки, пушки. Кого пристрелить? Пристрелить. Я любого пристрелить. Фух, фух, Куда мы сопро... сопроводитель прыгнет? Давай посмотрим. Погнали. Мы прыгнем, давай сюда, ты уверен? Не, братан, я прыгну всегда в начале, пока. Гудбай, гудба, я буду один выживать. Я жесткий пацан, мне никому не надо, я ни с кем не дружу, я убить. Я упаду на тот большой дом и там все заберу. Е, е, е. -е. А, не понятно. Ай, кстати, на самом большой дом я Это мой дом, я его заберу. Да хватит. Ай, когда, когда, игроки что-то делают, и еще рядом с ними микрофон. Господи, здесь что-нибудь есть? Пригнись, как там пригнется? Это... Снайперское оружие. Я бы мог сейчас взять микрофон, но не хочу. и okay, бежим туда. Хоп, побежали. хоп воп воп Ран. В любом линии будет не здесь, значит, все равно бежать. Зайду в этот большой дом. Здесь, скорее всего, все уже облутали без меня. Да по-любому был Как-то стрмно играть среди таких игроков. Ммм, скучно, я Прямо... Блин, здесь обстрелы ведутся. А я здесь бегаю где-то. Ну, господи, чем все эти игроки умеют? ничего не был полный нуб но мы сделали но мы застрелили тебя заприметили, беги прыгай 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 Блин, в той стороне есть кое-что офигенное. Там круг какой-то. Энергетический. А я кого-то. Окей. Okay. А. Ах, застрелили. Ну ладно, пацаны, давайте последний раз сыграем. Мы посмотрим, что такое улетный бой. Мы посмотрим, что такое снайпер. И типа. Теперь давайте посмотрим, еще раз сыграем. Нет, не в снайперский режим, а давайте попробуем в одиночную игру. Да, в одиночную игру сыграем. Последняя сегодня игра, ну, надеюсь, вам понравился этот ролик, это пробный. То есть если вы ставите больше пяти лайков, то мы продолжаем снимать Fortnite. Если меньше пяти лайков, то мы не продолжаем снимать Fortnite. Гениально. Сейчас прыгнем чуть-чуть подальше. Нет. Я должен хоть одного убить. чуть-чуть подальше. Вот там чуть-чуть. Я должен... Нет, все-таки вы про вначале, потому что я должен кого-то убить. Прикольно, ура. Дробовичок есть. Кого? Кого? Давай, чё ты? Ой, в пустыне самое офигенное. Сейчас прыгнем прямо в начале пустыни и полетим вон. Надеюсь, тот большой городок. Но ну, посмотрим, как все получится. Два, один. Пуск, все, все погнали. Я лечу в большой городок, потому что там офигенные оружки. Да, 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 да. Я покажу вам, что такое австралийская зона. давай, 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 давай шу, там, на большой дом на самый хлопа, хлоп, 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 хоп хлоп, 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 так, возьмем это. Блин, у меня обычные оружки. Ну, ладно. Вы что, прикалываете? Здесь только одни серые оружки. Зато оружки Ешкин-кошкин, сколько у нее осталось? А, 90 хп. Ну, у нее, скорее всего, защита была. Ну, ладно уж, давайте еще раз сходим в еще один бой. Хотя не знаю. Ну, ладно, давайте сходим последний бой. Последний бой. С тоже в начале. Ой, я надеюсь, мы кого-нибудь за три в Три в мы всех прям снайперы великие. Если ты нашел винтовку, просто засядь где-нибудь и пью -пью, пью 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 Кстати, здесь можно это... Здесь есть куст, если ты его используешь, то ты превратишься в куст. Гениально. Как бы маскировка, Поняли, поняли. Ха-ха-ха. Гена -ха слоная лака, желез диадема. Какие-то я странные песни пою, то чика-чика-чика, где Артур Пирожков то время истекло. Просто у меня девочки во дворе все это слушают. Пам-пам-пам. Еще такие комментарии. Что у тебя за девочка во дворе? Пам-пам-пам. Давай, погнали, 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 погнали. бум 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 А если надо попробовать... Прыгнуть не здесь. А сейчас мы Окей, шучу, погнали, пацаны. Мы летим в большой город, чтобы нагадить там. Что... Если мы летим туда, и туда много народу летит, вон в ту точку, куда я сейчас голова направляю, то там полный хаос. Там такая маленькая зона. Там так из игроков найти. То, то, что без оружия ты можешь сразу уходить из этой зоны. И сразу спускайся знаешь куда прям к сундуку сразу спускайся ой блин это плохо кончится для нас всех Всем спасибо за просмотр, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, всем пока!